Вот, то есть нанесли штукатурку. Штукатурку наносим ляпухами. Накидываешь, правильщиком стягиваешь. После того, как накидал, то есть штукатурка подсыхает, мы подходим, то есть пальцем так. Если нету таких напряков, то ее можно уже срезать. То есть, потому что штукатурка сама по себе, она проседает. Может потом, после того, как нанес, если ее не срезал, могут быть мини-горбики такие. Сейчас я покажу, как срезается она. Берем правило. Стягиваем. Вот сколько вишака. А так бы это было на стенках, был бы гор. Стеночка получается бомба. То есть почти как пошпаклевано.